В общем, привет, ребят! Я перезаписываю, потому что у меня там было немного упора. Я сразу же эм, делаю серию после второй. Я услышала во второй серии звук нехороший, который делал. Надеюсь, что сейчас такого нет. Я подальше от компьютера села, чтобы шум был не настолько большой, и чтобы вам было приятно слышать меня делать делайте погромче, потому что я как-то настроил микрофон, он ну, не так громко говорит и все такое, да. Поэтому я сейчас его поближе немного поставлю. Вот так вот. Надеюсь, что получше стало. Кто-то стоит за моей дверью. Мне это кажется подозрительным. Ну да ладно. В общем, сейчас три часа ночи, точнее третий час. Наши семь устали они спят. И сегодня, как всегда, будет день. И оказывается, это просто моя кошка где-то на шкафу лазит, да? Вот вообще. Нифига себе, я отвернулась буквально на 5 секунд, и посмотрите, уже светло. Это же надо же настолько... А, вот оно, вот оно солнце мое. Вот так вот надо сделать было. Все. Так. Наша... Ой, Вилли, это ты что? У меня на сегодня маленькие планы. Да. Сюжет будет развиваться очень быстро. О, боже, напряжение. Это из-за того, что она давно не занималась физкультурой. Ну, покачай пресс. Поджимайся. Также потянись. Так, 5 секунд. В общем, я продолжаю. Пока я разбиралась с Дашей, с моей кошкой, то тут произошло достаточно много всего. Билли уже начала кушать. Слава богу, Саймон еще спит, но у него нужды не такие уж хорошие. Саймон воспользуйся туалетом. И э, у нас еще остался салат. Сколько? 7 дней. Прекрасно. Поэтому возьми еду. А Вилли, я так думаю, чтобы ты приготовила что-нибудь. А, Казахстка. Так, готовить. Хочу, чтобы а, Вилли у нас что-то прикольное поготовила. Для всего, что мы можем с кулинарией. Первого. Так, помидоры, яичница, болтунья, жареный сыр, бисквитный торт. Нет, мы будем готовить тортики, наверное по выходным пока приготовь макароны с сыром так а. так блюдо на одну размер 74 размер ученики 4, 8 приготовь на 4 человека давай ты даже не докушала что такое о боже пора на работу милли нет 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 ну, блин, Вилли, ты немного опоздаешь на работу. Я думаю, это ничего. Если она немного опоздает. Потому что как мы оставим голодного нашего Саймона? Все, тем более она это сделала очень быстро, буквально. Нет, кушать ты не будешь, Вилли, пожалуйста, не ешь. Придешь, поешь. Давай. Саймон, ты скоро встанешь? Вставай. Хватит спать. Так, уберем у нас. Блин, у него просто ужасно все. С то, что он каждый день занимается спортом, то у него всегда а, натруженность. Странно. Ну ладно. Вот. И, в общем, не так круто. Давайте лучше тогда, раз Вилли успела, лучше по завтракам макаронами с сырами. Нет. Что макаронами с сыром? Позавтракай ими. Я сейчас говорила как робот. Вы бы видели сейчас мое лицо. Снимаю я вечером, как я говорю, во второй серии. Да. И я поправлю микрофон еще немного. Буквально 5 секунд. Все. А, не мешают мои волосы. Ну да ладно. Не суть важно. А, давай. Ешь, мы вот это немного перемотаем. Через пару серий я наконец накоплю на самый дешевый телек. Может почитаешь книжку? Хватит, наверное, тебе упражняться. У нас куча камней, ребята. Это же круто. Все. Все. Мы нашли тебе дело до работы. Также мы соберем урожай. Что это такое? искать лягушек, да, я сейчас исследую. Так, ага, блин, так выскочила, я прям испугалась. Давай, Саймон. Давай, мы на тебя надеемся очень сильно. Все. Так, давай посмотрим. Ага, я пропустила. А, подпись на выставке. Как-то ночью убираюсь в музей, Вилли замечает, что как-то ночью Вилли замечает в музее Вилли, что на что подписки, что подписи указаны не ужас, что на подписи указан не тот художник, стоит ли дал что сегодня с моим запитающимся языком. Что доложить об этом и показать свои знания художественной истории или просто закончить? Нет, давай ты лучше эм, доложишь об этом. Может, тебя повысят. Это даже... Не ну, бедный Вилли. Ух ты, зато сам нашел. Ребята, извините за мой язык. Сейчас посмотрю, сколько времени телефон я кстати забываю ставить таймер ну ладно сейчас 12 часов ночи супер в общем я вроде бы немного стало мне лучше хотя сейчас <laughs> это и не видно а, в общем мы нашли много всего интересного например драний рубин колокольчик и львовый зев. Пожалуй, вот это мы отдадим Вилли, чтобы она это садила утрани. Что мы можем с ним сделать? Позвонить в географический совет и спросить про образец и переместить в мир. А это мы можем переместить в мир и то же самое сделать. Погодите. отправив Ага, сам должен находиться дома, чтобы это делать. Но мы не будем ничего отправлять. Мы также нашли какую-то таинственную капсулу времени. Что открыть таинственную капсулу времени. Но ты лучше возвращайся домой, чтобы это сделать. И еще раз очень сильно извиняюсь за то, что мой язык заплетается. Я просто никогда не записывала ночью, и тут бац, такая крутая начала записывать. Но вообще, конечно же, днем, Катя, ты же смотрела видео, тебе же было некогда, это же, же, это же, ужасно. На самом деле я редактировала видео, много отредактировала, немало, скажу я вам. А, молодец, ты пришел домой. Ой, как устал, прям так видно. Давайте поставим сюда пока. Ну, ну, ну уж, почему не можем ну, может поставить. Эм, Саймон, почему я не могу поставить? А, переместить в мир. Прости, где? Где лягушка? Саймон. Вот, собери урожай. Эм, больше мы не можем нигде собрать, да. Жалко, ну ладно. Открывай. Так. У нас старик Габи какой-то попался. Давайте посмотрим. Так, посмотреть. Не нужно, пожалуйста, смотреть. Ты только что взял и опустил лягушку на свободу, хотя я хотела сделать ее нашим питомцем. Но это звучит странно. Поэтому нет. Давайте поставим его сюда. Почему-то у меня все время кто-то сейчас пытается отвлечь... Um, Старик Габи, пожалуйста, отправляйся к нам в чемодан. Так, мы спрограммировали нашего Саймона. Мне кажется, ему это понравилось. Теперь отправляйся, пожалуйста, домой, потому что тебе скоро на работу. как скоро? Через две минуты? По-моему. Да, через две минуты на работу. Погодите. Не туда я нажала. Да. Все. Он сейчас возвращается домой и сразу же на работу. А, я хочу нажать на тебя, Саймон, пожалуйста. А, ну, ну почему ты так быстро бегаешь? Молодец какой. Все. Смотри, держи. Отправься на... Да, да не надо, не надо, нет, нет, нет. Как? Как ну? Вот. А, сегодня у нас, типа, четверг. Um... Ну ладно. У нас в четверг оказывается такая интересная вещь, как выходной. Поэтому мы сегодня весь день с Саймоном. Прекрасно. Саймон, тогда бей грушу. Мы будем качать навыки. Потому что у нас еще время осталось. И мне кажется, делать ничего, в принципе, сверхъестественного мы не будем. Сейчас вернется наша Лилия она в плохом состоянии, напряжение перенапряжение, Бедненькое. Мы отправимся в парк, и я думаю, что у меня будет счастье. Да. Давай, Виля. Когда ты вернешься на работу? Все прекрасно, Виля вернулась на работу, и мы... Мы едем в далекие края. Переместить семью. Давай. Ну, ты долго там еще? Угу. Все, загружается наш мир. И э, в прошлой серии мы были с вами в цветущей магнолии. А сегодня мы будем, как это так называется, персонажи. Угу, ага, Что если я персонаж не могут жить на жил переезд? Кто сказал, что будет переезд, а я просто хотела прогуляться в другой город. М -м -м, видимо, я что-то не то нажала. Ну ладно. Сейчас загрузится опять наш дом. М -м -м, круто. А -м -м -м. Лягушка. Привет. Стой здесь и вы хорошей лягушкой. Вот так вот. Старик подвинься. Лягушка пришла. У меня все-таки странные чувство юмора. Так, тогда мы делаем вот так вот. И отправляемся в парк. А может быть и в спортзал. А может быть и в библиотеку. Что это? Муниципальный музей. Можем кому-нибудь друзья отправиться. Много, конечно, всего. Ну давайте, нет, тут мы не пойдем, вот. Да, прекрасно, мы отправляемся в парк. И как всегда эта громкая музыка, она меня немного убивает, потому что она сильно громкая. М -м да. Ну, пожалуйста, друзья, я тебя умоляю. Да, загрузилась. Ура, круто. Ни почему не ну почему-то на другой стороне дороги. но ладно, все нормально. Правда, это немного, не знаю, мне это больше детский какой-то парк. Что мы тут можем поделать? Что мы тут можем поделать? Ну, давайте. О, мы этого парника я недавно видели. Давай. Почему мы можем так строить? Ух ты, Я же говорю, тут очень много маленьких детей. Точнее, всего двое. Ну, этот очень похож на маленького ребенка. А, ух ты, Мартин. Я все время вспоминаю именно из-за Sims 3 Мартин Мирогота, То есть тоже маленький мальчик. Поэтому я еще не привыкла к этому Александру, который очень громко смеется. Да. Все. Ой, что это такое? Num, вообще, все заняли. Ужас какой-то, называется, пришли. О, давайте пообщаемся с этой дамочкой, которая грустная. То есть кто такая грустная? О, oh, боже мой. Это же Милли Стюарт. Это персонаж из игры. О, oh, боже мой вообще, пожалуйста, смели. Это мой любимый персонаж. Она очень миленькая. Ну, почти миленькая. Мне ее так жалко. или что с тобой? О, боже мой. Я сейчас расплачу, потому что она, знаете, за всю историю Лосплея... Play... Угу, за всю историю летсплея как же. За все время, что я играла ей, она все время с кем-то подружиться, стать веселенькой, такой... Она очень дружелюбная, но с ней никто не хочет общаться. Точнее, ее шутки не годятся. Поэтому давай, пожалуйста, пообщайся с ней. Итак, я продолжаю. Угу. Мы общаемся с ней. И я хочу, чтобы... Я хочу, чтобы излить душу. Нет. узнаю, как прошел день у нее обсудить теорию цвета, потому что она тоже очень, очень хороший персонаж. Также она любит Чан спортсменка. И веселую расскажи забавную историю. Ну, заодно по ней не настроено. Пока Саймон у нас с кем-то Нифига себе, сердитое настроение. О, боже мой. Что ты хочешь? Пнуть мусор... Что? Пнуть мусорный бак. Давай. Нет. Ты же хотел пнуть мусорный бак, не рыцарный. в с кем-нибудь поссоришься, подерешься. Я так всегда мечтала посмотреть в... Зачем? Засели 4. Так, продолжаем. Давай, у oh, боже, как с ним испортил отношения. Это ужасно. Но придется, потому что у тебя очень плохо. Устроить uh, громкую сцену. Скорчить оскорбли... Скорчить оскорбли... Оскорбить... по-моему. Погодите. Не прочитала. Да, «скорчить оскорбительную рожу», «провоцируй», Напугай. А, наругает, да. «Пакость», «врать про карьеру», «пакость», «сделать не это слух». Ага, все, давай. Так, возвращаемся. Нет, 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 нет. Не надо ехать домой. Ух ты, мне кажется, что ты принимаешь настроение. Но она какая-то невеселая. Грусть. Грусть печаль. Почему? Почему у меня грусть? Какой блин? Она сейчас заплачет. Я в этом уверена. О, боже мой. Если сразу полачится, то... не люблю хоть-то персонажей грустными. Попробуй... О, Господи. О, боже мой. ее, пожалуйста. Нам нужно больше тогда... Веселые. Вот так вот. И сделаем мы еще вот так вот. Давай. О, прекрасно. Ей нравится. Смочимся. Я хочу, чтобы грусть у нее прошла. Так. Извините. Все? Нет. У меня до сих пор грусть, бедненькая. Милая, что мы тебе можем сделать такое веселое, что ты вот прям захохотала? Расскажи забавную историю еще раз. Она ушла. Блин, очень жалко, что мы не смогли ее Она ушла домой, и сейчас нам придется тоже возвращаться. Блин, такая грустная. О, ладно. Так. Ну, мы... наш дом сейчас загрузится, и мы будем заканчивать, наверное. Все, давай, исполни, пожалуйста, все, что ты хочешь сделать. У него счастье, я счастлива. Так, давайте мы лучше вначале сходим в туалет, воспользоваться. Ну ладно. Ты у меня Mm. тебя это суд плохой? Что мы можем? Обучение, отключить. Так, ну тогда давай ты тоже возьмешь еду. Он что-то наготовил. Ладно. Потом ложись спать. Так, спать. Я, конечно же, не успела сделать то, что хотела. Ладно. А, ты спать даже не хочешь. Все равно ложись спать. Ладно, на этом я буду заканчивать. С вами была я, Катя. До новых встреч. Всем пока!